Да не зарекайтесь, доктор. Это ж как стихийное бедствие. Камень, когда летит с неба, он же не убирает, на чью голову упадет. Я не стану валять дурака, зализывать раны на север, потом в пески. Мы вместе с тобой флиртовали со смертью, и вот тебе я дарю ее, мой любимый друг. Самый красивый закат. Случатся все молнии, грозы и все дожди. Белее снега рубашкой накрою тебя и снов пожелаю тебе самых крепких снов. Всех к черту, мне такой успех. Улыбайся только своим. Почему это случилось именно со мной? Ведь я обычный человек, самый обычный. И вот что я понял. У каждого из нас, у меня, у вас, у кого-то другого, есть одна единственная женщина. У каждого своя. Может быть, вы ее никогда не увидите, потому что она живет на другом конце земли. Может, встретите прямо сейчас. Когда вы идете отсюда? Может, она живет на соседней улице, за углом. И вот тогда, доктор, я вам этого не желаю.